Меня зовут Иванова Надежда. Я учусь в 4 классе школы-интерната номер 91. Аксаков. Аленький цветочек. На деревьях висят плоды спелые, румяные, сами в рот так и просятся, инда глядя на них, слюньки текут. Цветы цветут распрекрасные, махровые, пахучие, всякими красками расписаны. Птицы летают невиданные, словно по бархату зеленому и пунцовому золотом и серебром выложены. Песни поют райские, фонтаны воды бьют высокие, инда глядеть на них в вышину голова запрокидывается, и бегут, шумят ключи родниковые по колодам хрустальным.